Сегодня будем говорить о гидроусилителе и о проблемах с двигателями. Привет, вы на канале АТЛ Автосервис. Мы говорили когда-то о насосе гидроусилителя, снимали видеоролик о том, что на Toyota Camry клинил гидроусилитель и пришлось его насос заменить. И сейчас наш зритель задает вопрос по поводу того, что он взял восстановленный насос гидроусилителя, заменил его, да, поменял в нем масло, проехал 2-3 месяца, к сожалению, пробега он не указал, сколько пробега, да, за эти 2-3 месяца прошло, да. Он после этого посмотрел на цвет масла, и оно стало серым. И вот он спрашивает, что это может быть, то есть он уже исключил насос гидроусилителя, и он думает, что это где-то либо рейка, либо что-то, то есть пошла стружка. Хочу я вас расстроить на самом деле, потому что это все-таки насос гидроусилителя, и его, конечно, восстановили, но, скорее всего, не очень хорошо. Поэтому эта стружка именно оттуда. Поэтому очень мягко у вас закусывает руль, как вы пишете, потому что он еще не совсем сдался, да, он еще работает, но уже очень сильно износился, поэтому масло поменяло цвет и приобрело серый оттенок. Вообще, друзья, восстановленные детали – это очень скользкая тема, и тем более такие детали, да, которые, то есть, отвечают за рулевое управление автомобиля, это не шутки. То есть я понимаю, там купить какую-то вещь, которая второстепенная, да, восстановленную, но эта вещь, она напрямую связана с вашей личной безопасностью. Поэтому опять же, вы не знаете, насколько был уничтожен этот насос гидроусилителя, насколько там был износ, из чего его восстанавливали, какие детали при этом использовали. Поэтому к этой теме, к теме восстановленных деталей, подходите очень аккуратно. Следующая тема, друзья, стук в двигателе. То есть это Ford Mondeo, 1.8 бензин, стук на горячую в районе шкивов, то есть это где-то в районе газораспределительного механизма. Возникает вопрос, что же может стучать? То есть на холодную не стучит, стучит только на горячую, когда автомобиль уже прогрелся, вы проехали какое-то расстояние, и начинается такой металлический шаркот, как металл об металл трется, то есть это уже такой вопрос, да, что-то где-то износилось. Человек думает, что это где-то шкивы, либо шкив какой-то, да, то есть который там установлен на коленвал, либо еще где-то. Я думаю, что не так все печально на самом деле. Если бы это был шкив, он бы издавал звук и на холодную, поверьте. Вы бы это услышали. Даю вам стопроцентную гарантию, как только бы запустили двигатель, было бы сразу слышно, что что-то с двигателем не так. Скорее всего, что это какой-то ролик газораспределительного механизма, если именно с этого места. То есть либо натяжной, либо паразитный, да, ролик какой-то из, когда нагревается подшипник, начинает подклинивать, и вы слышите вот этот звук. То есть если его на холодную нет, все хорошо, ролик работает. Как только он нагрелся, сразу вы слышите этот звук. Поэтому обратите внимание просто на сам газораспределительный механизм. Может быть, сделайте ТО, поменяйте ремень ГРМ, заодно все ролики. И я думаю, что у вас эта болячка пройдет. Друзья, это все на сегодня. Поменьше вам поломок. Хороших дорог. Пока.